сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Лишь пару месяцев на дур, спокойно можешь пойду. Я повелась тогда на эти трюки. Все было круто, но прости, мы будем видеться в сети. До новых встреч я умываю руки. Мальчик, белый обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову. Близится к нулю, и почему я так смеюсь? Как ты сумел привлечь мое внимание? Мальчик, белый обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, белый обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Лишь пару месяцев на дур, спокойно можешь пойду. Я повелась тогда на эти трюки. Все было круто, но прости, мы будем видеться в сети. До новых встреч я умываю руки. Мальчик, белый обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову. Близится к нулю, и почему я так смеюсь? Как ты сумел привлечь мое внимание? Мальчик, белый обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, белый обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Лишь пару месяцев на дур, спокойно можешь пойду. Я повелась тогда на эти трюки. Все было круто, но прости, мы будем видеться в сети. До новых встреч я умываю руки. Мальчик, белый обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову. Близится к нулю, и почему я так смеюсь? Как ты сумел привлечь мое внимание? Мальчик, белый обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Сломала я голову, мальчик. Сложные задачи, слишком
И почему я так смеюсь, как ты сумел привлечь мое внимание? Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Свою сломанную я голову мальчик, сложная задача, слишком много значит для меня. Похоже, для вас мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Свою сломанную я голову мальчик, сложная задача, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Свою сломанную я голову мальчик, сложная задача, слишком много значит для меня. Похоже, для вас лишь пару месяцев на тур, спокойно можешь петь дур. Я повелась тогда на эти трюки. Все было круто, но прости, мы будем видеться в сети. До новых встреч я умываю руки. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Свою сломанную я голову мальчик, сложная задача, слишком много значит для меня. Похоже, для вас мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Свою сломанную я голову. Близится к нулю, и почему я так смеюсь, как ты сумел привлечь мое внимание? Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Свою сломанную я голову мальчик, сложная задача, слишком много значит для меня. Похоже, для вас мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня. Свою сломанную я голову мальчик, сложная задача, слишком
прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Лишь пару месяцев на дур, спокойно можешь перейду. Я повелась тогда на эти трюки. Все было круто, но прости, мы будем видеться в сети. До новых встреч я умываю руки. Мальчик, мальчик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Близится к нулю, и почему я так смеюсь? Как ты сумел привлечь мое внимание? Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Лишь пару месяцев на дур, спокойно можешь перейду. Я повелась тогда на эти трюки. Все было круто, но прости, мы будем видеться в сети. До новых встреч я умываю руки. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Близится к нулю, и почему я так смеюсь? Как ты сумел привлечь мое внимание? Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Лишь пару месяцев на дур, спокойно можешь перейду. Я повелась тогда на эти трюки. Все было круто, но прости, мы будем видеться в сети. До новых встреч я умываю руки. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Близится к нулю, и почему я так смеюсь? Как ты сумел привлечь мое внимание? Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову. Мальчик, сложные задачи, слишком много значит для меня. Похоже, вляпалась снова я. Мальчик, грёбаный обманщик, вечно что-то прячет от меня свою сломанную голову.